Здравствуйте, подписчики мои. В общем, очередной ремонт Гранты 2012 года. В общем, можно сказать, это и не ремонт. Проблема с подвеской была у меня тут. На мелких кочках стук такой был. Маленький такой. Причем на маленьких кочках. И стуки такие непонятно откуда. Все перерыл. В общем, шаровые все наконечники, все проверил, все целое. Оказалось, вот здесь вот проблема в опорах, вот в этих вот. Вот такая шайба там устанавливается, вот так по-заводски, гайка. Так, гайка вот. А я решил такие по две шайбочки поставить. Вот. Значит, наружный диаметр у меня так 35, внутренний, по-моему, 25 тут идет сейчас. Да, 25. Вот. Ставил, в общем, и так, и наоборот. Вот так ставил. Так вроде ставишь, даже стуки меньше. Но их вообще сейчас нет. Как было, это небо и земля, конечно. Вот вы попробуйте также вот такие вот шайбы поставить. Не знаю, с чем это связано. Может, это производственный брак или еще что-то. Непонятно. Может, износ самой опоры. Без понятия. Ну, вроде проблема актуальная, но вот люди тоже не все об этом знают. Я тоже случайно так вот наткнулся на это. Вот. И вы попробуйте. Ну все, давайте. Всем пока.